В начале 2015 года в городе Киеве ушел из дома и до сих пор не вернулся Палубак Федор Иванович. С просьбой отыскать пропавшего к нам обратился его брат. Здравствуйте, меня зовут Палубак Глеб Иванович. 13 января 2015 года пропал мой брат Палубак Федор Иванович. Он ушел из дома и больше не вернулся палубок Федор Иванович, 1985 года рождения. Жил в Киеве, он добрый, жизнерадостный и очень компанейский парень. В свободное время любит встречаться с друзьями. Очень увлекается историей и духовной литературой. Видимо, поэтому и поступил в Киевский университет имени Тараса Шевченко на исторический факультет. Учился Федор заочно, так что параллельно и работал. Связь с парнем пропала 13 января. Об этом рассказала его бывшая девушка. Именно ей он звонил незадолго до исчезновения. В последний раз Федора видели на пешеходном мосту в районе Труханового острова. Брат пропавшего, конечно же, обратился в милицию. Пробовал и сам отыскать Федора. Обошел практически весь Труханов остров, но, увы, не нашел ни единой зацепки. Просьба всем, кто видел моего брата или, может быть, знает о нем что-нибудь, обращайтесь, пожалуйста, по телефону 063-887-3857 или в службу Магнолия ТВ. Федя, возвращайся, пожалуйста, домой. Вся семья за тебя переживает. Мама в особенности. Нет в мире такой проблемы, которую нельзя было бы решить сообща. Тем более, если она касается членов нашей семьи. Если у вас зникла близкая людина, телефонуйте на безкоштовный из всех стационарных телефонов в Украине номер службы розшуку Магнолии ТВ 0850 50 14 14.